вот я нахожусь на объекте, где я сейчас буду устанавливать раковину из керамогранита. И это объект, который я делал несколько лет назад. На тот момент заказчики решили установить сюда просто обычную мебельную столешницу. Но мебельная столешница, конечно же, разбухла в таких влажных условиях. Потом они увидели в интернете такое решение, как раковина из керамогранита, и заказали ее у меня. Сейчас начнем монтаж.